вспомнил, кровянка есть? Нема. Ахлес. Ахлес. серьезно? Западная так, а... так нет, так мне много богатых не потребуется. Утром все было. И кровянка варена, и ковчена была, печена. Все, что Слушай, а чем отличается кровянка вот такая вот колбасы и вот такая большая есть? Вот как это? Типа чем? как э, оболочка. И облочка, что это проваривается чуть-чуть, подкапчивается -чуть коптилки, просто подсыхает. Там духовка подсыхает. Вот и все. Якобы печено и копчено. А так, ну, рецепт все то же самое. А нет, ну, просто форма. Там, просто и... Можно напечкать если все что хочешь. Как бы, ну, у нас, в принципе, фарш одинаковый, и там, и там. Не, ну я вот, смотрите, э, зрители, есть колбаса, есть кровянка. Вот такая вот, как колбасе. А есть такое, она как круглая. Так, ну, а как... И больше выпекают. В бочевиках. Мочев то есть оболочка называется мочевик. Если это просто в кишке, то это мочевидник. А, -а, я как вкуснейшая? еще и так. А, цяш, на, на, вкус и цвет. Как каждому нравится по-своему. Кому-то с речкой нравится. Кому-то печеночная нравится, допустим, просто отварна. Кому-то паштет тачанный. А сколько, кстати, печеночная? 10-20. Наверное, печеночка. А это паштет? Нет, это печеночная колбаса. А, именно как колбаса. Ну давай мне, не, давай я мне половинку я дома попробую и половинку этого. Кривяночка. Кривяночка да. Все, я рахую. Дякую. Е, давай номер телефона на всякий случай. 068 088 0888. 088 да, так что звоните, приходите, это привоз. все тем